Пришла зима. Пока что осень. Не торопи события. Но печку уже топим. Прохладно у нас на улице. Юра разжигает камин. Спрашивали, Юр, что за камин у нас? Всем привет. Да, всем привет. Здравствуйте, друзья. Забыли поздороваться. Камин фирмы Мета. Модель называется Енисей. Мощность у нее 12 киловатт. Угу. Вот, значит, плюс какие? Ну, плюс то, что стекло, все время живой огонь. Ну, правда, он единственное, что быстро нагревается, быстро дает тепло, но также быстро и остывает из-за того, что металлический и все. Вот. И служит долго, уже 20 лет, проблем не испытываем с ним. Ну У нас да. труба идет через второй этаж, то есть греется эта комната и еще комната на втором этаже греется. Он, конечно, не так хорошо держит тепло, как кирпичные печки, но в нашем случае удобно. Приезжаем на дачу, быстренько нагрели. Также можно оставить на режиме тления, если много дров положить, например, на ночь, чтобы не замерзнуть. И мы, вот поддувало там есть, Ну, здесь, прикрываем, да, вот так. заслоночка будет Да. сильнее. Вот так При сильнее. розжиге вообще открывается. Угу. Видите, аж гудит. А ночью, чтобы тлело, закрываем. И тогда тепло отдается и ночью еще. Ну, вот такие плюсы этого камина. Ссылку оставлю на видео, как мы отапливаем дом, и про этот камин в правом верхнем углу. Я уже подробно рассказывали. Сейчас они тоже, по-моему, есть, но маленько видоизменены, сделаны более качественно и покрасивее. Да. Плюс еще есть и камины с водяным этим самым Контуром. с водяным контуром, да. Да, вот тут, наверное, вообще хорошо будет и греть, и тепло не уходить. Нет, ну там просто когда с водяным контуром греется еще и батареи, то есть площадь обогрева увеличивается. Он может с этого сделать. Я уже давно пытаюсь. Хочу. Много чего. Много чего хочешь. Ну все, друзья, началось время этих, как обогреть дом без газа наши. Ну, дождемся, может, газ. Вчера делал уже какую-то, что ты заказал, какую-то штуку там в коридоре, вот там стоит датчик. На дизельный котел, чтобы можно было управлять из квартиры температурой. Но пока сам не разобрался, покажу в конце видео, как он там его делал, но пока сам не разобрался, да, еще. Короче, солярку закупили, что мы еще сделали, дрова закупили. Будем жить здесь. Да, нет. Ну, что нет-то? Здесь. Все, сказала, да. Споры с мужем. Я хочу в квартиру, когда холодно. Я хочу на дачу. А он хочет на дачу. Вот приспосабливаемся Будем друг к другу в гости ходить. Да, приспосабливаемся друг к другу. Чувствую, будем ездить опять всю зиму, каждый выходной, да, на дачу. Да. Чтобы чаще ездила, а может даже и осталась на даче, вот тебе еще одно инфракрасное электроодеяло. Еще одно. У меня оно первое, у меня еще простынь, не было простынь, такого простынь. одеяла. Простынь. У нас, друзья, вот когда приезжаем на дачу, конечно, комнату можно нагреть, воздух нагреть, а постели очень холодные. Ложиться в них не хочется, честно говоря. Я показывала вам в прошлом году простынь с подогревом. Пользуемся мы ей, очень удобно, хорошо, нагревает, но... Но простынь снизу. Да, прогресс не стоит на месте. Есть вот такое одеяло с подогревом, под которым прекрасно будет, я думаю, и постель нагреть, и уснуть. Многие писали уже, что тоже заказывали грелки. На даче пригодятся вот такие вещи, да и не только на даче, у кого в своих домах прохладненько. Ну, Я хочу отопление вам... еще не включено, Да, там хочу показать, ну, в зеркальном отображении это... Сейчас развернем, покажу. Это умный текстиль. Эко Сапиенс, карбоновая нить внутри, энергосберегающий. Здесь отстегивается пульт. 5 лет гарантии написано. Тедди одеяло. Сейчас откроем и покажем вам. Поможешь? Да, обязательно. Давай.
Может, тоже Приходит в таком чемоданчике очень удобном. Муж идет помогать расстилать. Смотрите, какое оно. Да, я поближе покажу. Вот оно такое вот мягенькое. Мягенькое, тепленькое. Ну, как нормальное одеяло. Да, оно Натуральное, прямо- что ли? Нет, это такой вот как флис, а оно такое вот мягенькое, гнется так хорошо, как обычное одеяло. Сейчас расстелим и покажем вам. Расстелили одеяло, оно достаточно большое, 150 на 180. Вдвоем можно уместиться. На ощупь мягкое. Оно такое тяжеленькое, плотное довольно. Но не чувствуется внутри никакие провода, почти что не чувствуется. Это надо уж очень таким быть чувствительным. Только в одном месте, вот здесь, где подходит соединение. Вот здесь вот есть такая для Разъем для пульта. подключения, да. Подключи его, Юр. Здесь есть пульт на 3 режима обогрева. Есть инструкция. Вот умный текстиль, энергосбережение, 5 лет срок службы. Есть инструкция по эксплуатации, что запрещается делать. Обязательно ознакомьтесь. Вот кому надо, нажмите и почитайте. 3 программы работы. Первая работает 60 минут, быстро нагревает и на более высокой температуре. Потом 120 минут при температуре 45. И третья программа работает 180 и затем само отключается. Энергопотребление небольшое, да, Юр? Да, 130 ватт. 130 ватт. Всего-то. Да. Ну вот, смотрите, характеристики. Так, Юра вот уже поставил. Давай включим, попробуем. Нажмем. Подключили. Ну что, пошло тепло? Да. Буквально Чувствуется. 3 минутки прошло и уже чувствуется. Юра щупает и говорит, вообще не чувствуется никаких там нитей. Нету никаких проводов, ни нитей, все ровно. Вообще ничего не ощущаю. Это хорошо. Вот, да, 3 режима. Первый самый мощный, средний и низкий. При любом режиме одеяло будет отключаться автоматически через 6 часов работы. Отлично. Просто как бы Мгм. так, для информации. Вообще эти лучи инфракрасные, Да. карбоновые они создают, они не вредные, в отличие от солнечных лучей, которые содержат какие-то вредные волны. Я тут уже попробовала, полежала под одеялом. Правда, такое мягкое, приятное тепло. И сама ткань очень мягенькая, приятная. Согреешься прям в миг, мне кажется, под ним. Приятно лежать. Так, друзья, это наш производитель в Санкт-Петербурге. Делаются такие вещи для здорового сна. Там есть и одеяло с подогревом, и простыни, и подушки ортопедические. Экосапиенс производитель. Я оставлю под видео ссылки. Промокод на скидку будет там 10%. Заказать можно по ссылке и также в магазинах типа Wildberries, на площадках Wildberries, Озон, да, таких. Да. Вот такое одеяльце. Будем согреваться. Главное вовремя. Да, главное вовремя. Да, друзья, хочу еще напомнить, что это одеяло можно стирать вручную. Ручная стирка не запрещена. Для этого убирается только пульт управления. И вот так вот оставляется. Можно постирать. С утра дождик накрапывал, так и не начался. Зато холодно. Холодный ледяной ветер. Ну вот пока нет дождя, а дождь очень нужен, конечно. Я продолжаю поливать и цветы, и в огороде. Ту же фасоль надо поливать, иначе все начинает болеть. Конечно, у нас в этом году прям сушь какая-то стоит. Может, и яблоки от этого падают, не знаю. Вот тоже яблоки падают. Сейчас опять собирать надо. Все как обычно. В теплицу я уже утром ходила.
приоткрыла, чтобы не болели. Там помидоры же еще остаются, тоже сегодня буду убирать. А сейчас иду, соберу фасоль. Надо вот эти колеусы полить, потому что они очень много пьют. Такая масса у них выросла большая. Им воды много надо. Сейчас тоже полью. Здесь они тем более под крышей у нас стоят. Но петунии отцветают уже. Лапчатка зато цветет. Так. Сейчас розы еще вам покажу немножко. Второе цветение, но они такие нежные, красивые. Вот такие розы, хоть и немного их у меня. Так, друзья, идем мы. Идем мы сейчас за фасолью, пока на улице дождика нет. Доска у Юры отвалилась. Надо ее приделать. Фасоль. Многие спрашивали, что за фасоль. Несколько человек, вернее, спрашивала. Сейчас я вам покажу. Даже взяла этот пакетик, нашла. Это блюхильда. Куда я ее деваю, тоже спрашивали. Куда? Сейчас вот срываю такую, вот знаете, в технической, как сказать-то, вот они выросли вроде бы, и там только намечаются небольшие такие фасолины. Это фасоль без пергаментного слоя, вот такая. И я ее в разные блюда использую. И омлет делаю, и во всякие овощные, в супы, в щи можно добавлять, да куда хочешь. А на зиму я замораживаю. Вот. Замораживаю, вначале бланширую, минуты 3 я держу, она так вот закипит, покипит немножко. А потом в холодную воду. Нарезаю кусочками небольшими. И такую заморозку, уже охлажденную, чуть-чуть обсушиваю. Я по пакетам раскладываю. А зимой как найдешь. Вот. Сейчас покажу вам пакетик с этим сортом. Хороший сорт. Кстати, я его первый раз посадила. У меня там и зеленый есть. Но вот это такая урожайная, что она зеленый этот забила даже. Где-то он там внутри. Сейчас я покажу вам. А зеленый ведь тоже неплохой. Вон там где-то он есть. Так, сейчас. Это сорт Блюхильда. Вот такая спаржевая, без пергаментного слоя и волокна, вьющиеся. Я всегда выбираю сорта, которые растут вверх, потому что у меня места мало. И когда она вверх растет, и урожай большой, и места не занимает. Возле забора, возле любого места можно подсадить ее. Я раньше в ящике сажала. Ну вот в этом году тоже сажала, но очень пересыхают в этом году в ящиках. Один я оборвала, и вот эта блюхильда, смотрите, она аж туда куда-то пошла расти, но я оборвала нечаянно, вырвала, когда помидоры убирала. Вот, и урожая хватает, и места не занимает. Очень удобно вот так посадить. Ну вот еще раз я вам показываю. Это семена Алтая у меня. То ли в Аби покупала, то ли в Леруа, уже я не помню. Но я в обычном магазине вот эту не заказывала, по-моему. Смотрите, раннеспелый сорт спаржевой фасоли до 3 метров. Нуждается в опоре. Ну вот можно прочитать. Хороший, мне понравился. Такой сорт. Хочу показать вам еще один сорт. Раньше его выращивала. Очень хороший тоже. Здесь широкие такие стручки, широкие лопатки. Тоже можно собирать, когда она еще немножко не дозрела. Будет мало пергаментного слоя там. И она тоже урожайная вот такая. Ну, что-то в этом году меня эта блюхильда всех забила. И сажала еще вот такой макаретти. Ее я не вижу вообще, что у меня, может быть, не взошла именно макаретти. А блюхильда хорошая. Кто сажал макаретти, напишите. Да, когда подготавливаю для замораживания, я убираю обычно вот этот кусочек здесь, примерно сантиметр убираю. И также носик вырезаю, разрезаю по 2 сантиметра. Это кто как любит. Я люблю сразу, чтобы потом в готовку положить такие небольшие кусочки. Одной рукой неудобно. Ну вот такие стручки заготавливаю. Сегодня еще поубираю перец сладкий. Там, который поспели помидоры.
А вот с цветами надо тоже уже заканчивать. Все надо обрезать, потому что они... Петунии, конечно, устойчивые, но все равно они, видите, уже изрослись, отцветают. Такие дела у нас здесь. Пока нет дождей, шланг у меня тут дежурный лежит. Сейчас буду везде поливать. Везде и все, как обычно. Капусте полив нужен до сих пор. Ну и цветы тоже. Даже цветы не хочется, чтобы они уже завяли. Ну и вот эти я поливаю, конечно, эти свои чернику, голубику. Юра, что делаешь? Умный дом. Управление Опять? котлом через Wi-Fi. Ой, Страшно? да. Не бойся. всё будет Ну тут же хорошо. был нормальный термометр. Что ты придумал-то? Нет, ну будет более современный. Это на Алиэкспресс, что ли, что-то заказал? Да. Будет такая штучка теперь. Вот, видишь? Красивенькая. Стоять. В общем, вот Вместо так старый, вот. потертый. Скучно нам не бывает. Да. Что-то все делаем, переделываем. Надо было показать, что там пришло-то. Это давно уже пришло в коробочке Да, у мы тебя уже было. вроде показывали. Ну, мне показывала, а будут спрашивать. Я просто знаю, что спрашивают. Всегда все спрашивают. Это термостат электронный. Электронный термостат. Да. Ясно. Дело ясное, что дело темное. Мне ничего не ясно, честно говоря, да. Нормально всё. А? Сделаем все будет хорошо. Ну что, готово? Готово. Можно как в зеркало смотреться. Ага. Был обычный этот термометр, все было понятно. Теперь мне ничего не понятно. Темный экран, черный квадрат Малевича. Нет, зажгем, будет красиво. Всё. Да? Когда Ясно. подключим. Все. На Ясно. сегодня пока все. А там разобрал фильтры, собрался еще. Завтра поменяешь. Фильтры для воды, да? Нет, это я буду менять там, а этот не буду менять. А, Я ясно. просто снят. Ладно, давай ужинать. Давай. Захотелось куриной печенки. Сегодня просто обваляла в муке цельнозерновой и обжариваю. Потом лук добавила и вот так вот обжариваю все. Обычно, ну, часто делаю в сметанном соусе, сметану добавляю. А сегодня решила вот так, потому что муж больше любит кусочками такими. Так, сейчас я еще отварила в пакетиках. Это не булгур, это перловка дробленая. Вот такие пакетики. На завтра еще 4 пакета отварила. Ну и салат, конечно, как всегда. Обязательно салат будет. Все, друзья, всем пока и до встречи. Будьте здоровы.